Привет, поклонники Лего и любители мототехники! Сегодня я покажу мотоцикл, который является королем всех спортивных мотоциклов. Здесь вы увидите замечательные функции и достоинства этого супербайка. Посмотрите, как он выглядит в сравнении с другими моделями. И несмотря на то, что у него нет ручки газа, вы узнаете, что у этой модели есть суперчарджер. Знакомьтесь, 42170, Kawasaki Ninja, король королей. На коробке предоставлена информация об основных характеристиках прототипа и габаритные размеры моделей. Имеется двухступенчатая коробка передач, амортизаторы переднего и заднего колеса, рулевое управление и фото тормозного диска в натуральную величину. На этот раз местный дилер промахнулся и приклеил свою этикетку на свободное пространство, слегка задев колесо. Попытка отклеить ее не увенчалась успехом, поэтому оставляю все как было. В набор входит 643 детали, 4 экологических чистых бумажных пакета с номерами, 1 пакет с сюрпризом и 2 колеса без пакета, лист с 3D наклейками и инструкция, на последних страницах которой мы видим фото реального прототипа, основные функции модели и список всех деталей. На первом этапе строю двухступенчатую коробку передач мотоцикла. Очень важно внимательно проверять контрольные точки сборки. А это муфта, основной элемент, который отвечает за включение передач. Так включает, так выключает, включает и выключает. Благодаря тому, что на шестеренке есть внутренние зубцы зацепления, а на муфте есть внешние зубцы. Перемещая муфту вдоль оси, мы можем передавать вращение от шестеренок коробки передач на ведущую звездочку. В таком положении вращение на звездочку передается, а в таком положении нет. Положение муфты, когда вращение на звездочку не передается, называется нейтральным. Управляет муфтой рычаг переключения передач. Синяя деталь ограничивает вращение рычага переключения передач. Это другая шестерня с внутренним зацеплением, которая имеет большее число зубьев и свободное вращение на оси. Деталь серого цвета в виде эксцентрика является частью коленвала. У нее есть сборочные метки. Из таких деталей мы соберем кривошипно-шатунный механизм. Желтая деталь легко соединяется с серой, но при этом может скользить по ободку. Этот ободок выполняет функцию шатунной шейки коленчатого вала. Вот я собрал модель этого механизма на один элемент, чтобы понять, как это работает. Серая деталь имитирует щеку коленчатого вала, которая соединена с шатуном и поршнем. Это щека коленчатого вала, это шатун, это поршень. Такой кривошипно-шатунный механизм преобразует поступательное движение поршня во вращательное движение коленвала. Метки на деталях коленчатого вала указывают на фазы газораспределения. Именно по ним ведется сборка всего кривошипно-шатунного механизма. Коленчатый вал готов. При помощи нескольких простых деталей закрепляю коленвал в картере мотора. Эта деталь изготовлена из материала, похожего на резину. Ее можно деформировать в любых направлениях. При этом она обладает упругими свойствами, которые нам очень нужны для правильной работы коробки передач. Благодаря упругим свойствам резиночки, эта деталь имеет возможность возвращаться в исходное положение. Перед началом работы механизма я рекомендую потренировать резиновую деталь таким образом. На этих кадрах представлена правильная работа механизма переключения передач. Обратите внимание на то, что все работает легко и без заклинивания. Благодаря упругим свойствам резинки, крестовина рычага переключения передач удерживается в нужном положении. Соответственно, сам рычаг тоже фиксируется в определенных местах. Возвращаемся к коленчатому валу. Серые детали, напоминающие щеки коленчатого вала, смотрят в разные стороны. Именно так и должно быть,
так как мы четко следовали инструкции. В наборе 4 комплекта шатунов и поршней, а это значит, что двигатель на Kawasaki 4-цилиндровый с рядным расположением цилиндров. Проверяю правильность установки шатунов, как показано на контрольном рисунке. Поршни должны находиться на разных уровнях в соответствии с фазами газораспределительного механизма. В процессе сборки выясняю, что на картинке рычаг переключения передач расположен строго вертикально, а у меня с наклоном. Попробую разобраться, в чем проблема. Рычаг находится не вертикально, потому что на крестовину давит треугольная деталь под воздействием резинки. Следовательно, такое расположение крестовины правильное. А значит, такое расположение рычага переключения передач тоже правильное. Следовательно, коробка передач собрана правильно, несмотря на то, что есть некоторое несоответствие с контрольным рисунком. Вращательное движение от кривошипно-шатунного механизма передается на ведущую звездочку через систему шестеренок, которая называется коробка передач. Коробка передач управляется рычагом переключения передач. Поскольку в данной модели коробка передач двухступенчатая, то рычаг имеет два рабочих положения и одно нейтральное. В нейтральном положении при вращении коленчатого вала ведущая звездочка не крутится. Аналогично, если крутится звездочка, то кривошипно-шатунный механизм не вращается. Положение рычага вниз включает первую передачу, и ведущая звездочка начинает вращаться. Положение рычага вверх включает вторую передачу. Все это происходит благодаря оранжевой детали, которая перемещает муфту вдоль оси, включая первую или вторую передачи. Результатом первого этапа сборки является кривошипно-шатунный механизм и коробка передач. Это очень хорошая возможность понять, как устроен мотор мотоцикла. В моем детстве, 40 лет назад, не было таких прекрасных конструкторов Лего, Ютуба и смартфонов, поэтому по бедности мне приходилось самостоятельно изучать устройство мотора своего настоящего мотоцикла по бумажной книжке с настоящими страницами, которые можно было перелистывать и читать без подзарядки. В свои 15 лет я уже хорошо разбирался в устройстве одноцилиндрового двухтактного мотора от мотоцикла марки Восход-3 и самостоятельно мог заменить шестерни в коробке передач. На втором этапе среди деталей появляются колеса, но нужно закончить сборку мотора. Это выхлопные коллекторы, которые отводят выхлопные газы от мотора в глушитель. В данном моторе их 4 штуки, что соответствует количеству цилиндров. Но это не всегда так. Все зависит от устройства и количества тактов мотора. Например, в настоящем мотоцикле, который был у меня в детстве и на котором был установлен двухтактный мотор от мотоцикла марки Восход-3, было 2 выхлопных коллектора, хотя цилиндр был один. С мотором на данном этапе пока все, хотя в будущем мы к нему еще раз вернемся. А сейчас я начинаю строить рулевое управление мотоцикла. Конструкция рулевого управления очень простая. К раме мотоцикла я подсоединяю рулевую колонку. В данной модели все выглядит очень правдоподобно. Руль прикрепляется к серой детали, которая в настоящих мотоциклах называется верхняя траверса. 2 круглые детали зеленого цвета характерны именно для Kawasaki. Колесные диски имеют одинаковый диаметр и ширину, причем на дисках имеются специфические отверстия, не характерные для колес. Вероятно, эти диски используются не только в мотоциклах, а в моем воображении они напоминают лопасти конвертоплана. Шины тоже одинакового диаметра, но разной ширины. Задние колеса широкие, а передние узкие. На данном этапе инструкция указывает на то, что мне нужно взять колеса с узкими шинами и установить на них эти шикарные тормозные диски. Диски просто офигенные. Прикрепляю к оси 2 больших амортизатора, которые образуют вилку переднего колеса.
Вилку надежно закрепляю на рулевой колонке, и рулевое управление мотоцикла готово. Устанавливаю красную непонятную шестерню, которая входит в сцепление с непонятной синей шестерней отбора мощности. На первый взгляд, это совершенно бестолковый механизм, который не участвует в непосредственной передаче крутящего момента от коленчатого вала к ведущей звездочке и является отдельным механизмом. На начальном этапе мне показалось, что дизайнер Лего этой красной шестеренкой хотел занять пустое место над мотором мотоцикла и втулить мне дополнительную деталь. Результат второго этапа сборки. Собираю ступицу колеса и устанавливаю ее на подвеске. Подвеска маятникового типа шарнирно закреплена на раме мотоцикла. Устанавливаю колесо, которое имеет широкую шину. Этот простой элемент, состоящий из простых деталей, является изюминкой данного набора. Несмотря на то, что это обыкновенная подножка, выполнена она идеально. Посмотрите, какой у нее обалденный упор. На этой боковой подножке мотоцикл стоит устойчиво. Трансмиссия спортбайка Kawasaki Ninja включает цепную передачу. Цепь собирается из 38 звеньев. Замыкать цепь в единый контур лучше всего на звездочке заднего колеса. Собираю бензобак. Выглядит красиво. Почему надписи на боковых панелях были напечатаны? Напишите комментарии, что вы по этому поводу думаете, ведь можно было бы наклеить наклейки. Эта систем-деталь установлена некорректно. В конце видео я покажу, что есть возможность уменьшить люфт. Устанавливаю глушитель на свое место. Пришло время проверить амортизацию подвески. Чтобы продавить передние амортизаторы, необходимо перераспределить усилия. В нижней точке колесо касается рамы мотоцикла. Но паниковать не стоит. Это происходит из-за того, что длинные передние амортизаторы плохо работают на изгиб. А в рулевой колонке есть люфты. На самом деле это хорошо, так как во время игры вы не сломаете амортизатор. Спасибо Лего за такой, на первый взгляд, косяк. Чуть позже я покажу, как этот косяк превратить в достоинство. В пакете с сюрпризом я нашел классное ветровое стекло. Оно имеет узлы крепления. На четвертом этапе устанавливаю большое количество декоративных панелей, значительно улучшая внешний вид мотоцикла и максимально приближая его к дизайну настоящего спортбайка Kawasaki Ninja. Золотистая втулка – это не что иное, как устройство, обеспечивающее регулировку предварительного натяга амортизатора в зависимости от веса пилота. Ставьте лайк, если вы не знали про такую фишку. У модели есть стоп-сигнал. Выглядит супер правдоподобно. Конструкция простая. Надо запомнить, чтобы использовать эту идею в будущих самоделках. А это не бестолковая шестеренка, о которой я говорил ранее. Это суперчарджер. Компрессор, который приводится в движение коленчатым валом. Он служит для принудительного нагнетания воздуха в двигатель мотоцикла. Пишите комментарий, если вы не знали, что у модели есть суперчарджер. Ветровое стекло легко соединяется с обтекателем. И далее я начинаю сборки панели приборов. Она собирается из систем деталей и имеет достаточно скромный внешний вид. Полностью собранный передний блок закрепляю на боковых панелях. С установкой этой круглой детали мне пришлось повозиться, пока я не посмотрел в инструкцию. Я ведь не знал, что так можно было сделать. Эти две детали не зеркала, а аэродинамические спойлеры. Рычаг сцепления с левой стороны руля, а рычаг переднего тормоза с правой. Ручки газа в этой модели Лего нет. Но в конце видео в разделе модернизации мы исправим этот недостаток. Без наклеек мотоцикл выглядит непривлекательно. А вот с наклейками совсем другое дело. Наклейки с трехмерным изображением меняют внешний вид декоративных панелей и приближают их к
к оригиналу. Несмотря на то, что детали в будущем могут использоваться в самоделках, я рекомендую приклеивать наклейки сразу по ходу сборки. Без них не будет того кайфа, полученного после сборки всей модели. На мой взгляд, мод получился очень крутой. Имеет максимальное сходство с оригиналом в пределах данного масштаба и ограниченного количества стандартных деталей. Ходовые качества нормальные. Катается хорошо. Модель имеет функцию рулевого управления, рычаг сцепления и рычаг переднего тормоза. Панель приборов с наклейками выглядит замечательно. У этой модели нет зеркал заднего вида, но зато есть спойлеры. Фары тоже нет. Но есть обалденный стоп-сигнал. Задняя подвеска достаточно мягкая, а вот чтобы продавить передние амортизаторы, нужно приложить соответствующее усилие. Благодаря тому, что переднее колесо тормозит о корпус, во время игры можно делать трюк 80 уровня. Смотрите, я вас научу, как на моте нужно преодолевать препятствия. Жаль, что на модели нельзя менять преднатяг амортизатора, а то я бы его сделал более жестким. Передние колеса крутятся очень легко, а тормозные диски выглядят привлекательно. Изюминка данного набора – боковая подножка мотоцикла. Изготовлена из простых деталей, но со своей задачей справляется на 100%. Макет устройства регулировки предварительного натяга амортизатора в зависимости от веса пилота. Компрессор, который служит для принудительного нагнетания воздуха в двигатель мотоцикла. Это суперчарджер. Макет 4-цилиндрового рядного мотора. Горизонтальное положение рычага указывает на нейтраль. При движении рычага вниз включается первая передача. В верхнем положении включается вторая передача. На этих кадрах представлена правильная работа механизма переключения передач. Обратите внимание на то, что все работает легко и без заклинивания. Направление рычага переключения передач назад не характерно для Kawasaki, и что-то здесь не так, как надо. Мне более привычно, чтобы рычаг был направлен вперед, по ходу движения мотоцикла. Нейтралка. Пяточка. Носочком первую включил, потом легонечко, вторую, третью, четвертую, пятую, шестую и в космос. А это ролик, который удерживает цепь зацепления со звездочкой при работе подвески. В сравнении с другими моделями мотоциклов Kawasaki Ninja выглядит достойно. В данном масштабе эти оба мотоцикла на сегодняшний день самые крутые. Тема мотоциклов мне очень интересна, поэтому с сегодняшнего дня я открываю на своем канале плейлист про мототехнику. В этом плейлисте я буду размещать обзоры на новые и старые модели, а также самоделки. В сравнении с автомобилями Kawasaki выглядит впечатляюще. Все говорит о том, что размеры у него внушительные. А это я добавил мотоциклу фары. Как раз для этого есть необходимые места. То, что у этой модели нет ручки газа, это полный беспредел со стороны Lego. Предлагаю вариант, как быстро исправить этот недостаток. Теперь можно и погазовать. Включаю первую, выжимаю сцепление, даю газку, плавно отпускаю сцепление и поехал. Устранить люфт этой панели полностью невозможно, так как у меня нет необходимых деталей, но я покажу принцип, как можно его уменьшить при помощи втулки. Так панель бултыхается меньше. В будущем я собираюсь сделать из этой модели самоделки. Потенциал для этого есть. Очень хочется запилить что-нибудь внедорожное. А вот вам и ответ, почему на панели бензобака название Kawasaki именно напечатано.
Чтобы не пропустить мои новые обзоры, прошу вас подписаться на мой канал и включить уведомления, написать любой комментарий и поставить лайк. Спасибо за просмотр. Увидимся в следующих видео.